из южного гетто. Сейчас будет, я даже не знаю, она не там не то чтобы белая, не коричневая. Ну, это сказочка, очень старый стих такой мой. Дочке пыталась сказку написать, но я не детская поэтесса, ну, так получилось. Итак, в одном дупле завелся муравей. Его изгнало племя, он был гей. Обиженный несчастный насеком стал жить один и занялся дуплом. Летели дни, за ними месяца, и вот настала лютая зима. От холода свозило ноги, запорошило все дороги, и он уснул в своем дупле на жухлом маленьком листке. Ему приснилось лето, розы, трава и пруд, над ним стрекозы, тепло и сыро, благодать, и он рад бы вечность так проспать. Но незаметно шла весна. Все, просыпалась эта сна. Под солнцем высохли тропинки. Поголублялись все личинки, а он не мог слезы сдержать. Но чудо вдруг стал замечать, что крылья выросли из рук. И клюв из носа, вот весь глюк. Подумал муравей с просонья и обратил вопрос к вороне, сидящей возле на суку. «Ворона, кто я? Не пойму». Она поглядела на него. Сердцак вздохнул тяжело и молвил: «Эх, дятел, уж видно, сзади вот и спятил, коль задаешь такой вопрос». И улетела, сдернув нос. Как оживился муравей, ведь лес не знал, что дятел гей. Скинув небо два крыла, он пролетел искать дятла.